Сейчас глянем, Макс сказал, хорошая рыба. То на обед нарезает. Ну что, есть рыба? Ну, вроде есть, но не знаю, хорошая, потому что второй изначально, блядь, хорошо, блядь. Ой, Максим, короче. Нет, блин, а что это такое, блядь? А что за рыба такая красная? Это А ну, покажи. красная густерка. Глянь, ее кто-то хотел съесть? Вообще странная какая-то. Ага. Знаешь, что это может быть? Не. Птицы. Птица? Угу.